Меня зовут черная. То есть не надо усложнять жизнь, не надо делать фармацевтическим компаниям выбор. Чекап нужно делать как минимум два раза в год. А вот это вот новая эта мулька, пройти детокс. То есть 90% успеха отношений мужчины и женщины – это секс. Хотим мы этого или не хотим. Перед тем, как что-то начинать жрать, проанализируйте, что это. Да. Боже, что бы не приехала женбин. А, может быть, уже смачно. На... Не надо делать фармацевтическим компаниям выторг. Оборот не фармацевтических компаний, а компаний, которые производят бады и добавки, за прошлый год увеличилось в 160 раз. Ты посмотри, как народ наши бады пьют. Они же не пьют, они же жрут. Ані живуть на ними. давай зробимо трошки ремарку. Ми зараз не кажемо про ті бади і добавки, які не можна отримати інакшим шляхом. Ну, наприклад, вітамін Д під час зими. Так. Да. Так, да. Окей. Значит, для того, чтобы определить, чего у вас не хватает, перед тем пить как витамины, пить любые или не пить. Пить или не пить, вот в чем вопрос, да? Пить можно, вопрос когда и сколько. Перед тем, как определить, что у вас чего в организме не хватает, сдайте анализы. Не тыкайте пальцем в небо, потому что все пьют и буду пить я. Нет. Да. Единственный витамин, который вы можете пить сезонно, начиная с конца октября, по конец мая, это витамин D. Почему? Потому что в наших широтах мы недополучаем этого витамина солнцем. Мы все дети подземелья. И вот если у вас по анализу уровень витамина D меньше чем 50, это говорит о том, что ваш организм начинает входить в состояние саморазрушения. Потому что витамин D это не витамин в чистом виде, это прогормон, который вырабатывается нашим организмом. И если уровень хотя бы 30 то это мы защищены от рахита. Знаешь, чтобы ручки ножки не покрутило. Класс, у меня 33 было в последний раз. Ага, а когда 50, 50, это уже включается иммунная система, это про гормон. Он синтезируется в крови, он проходит два э, момента метаболизации. Первая метаболизация проходит в печени, он превращается в неактивную форму Д 2 и потом он э, метаболизируется в почках в активную форму D3 и попадает уже в кровоток. Если у тебя с печенью жопа, то сколько бы ты ни пил витамина D, ты его не получишь. Если у тебя с почками жопа, угу. то такая же история, то есть будет незаконченная метаболизация. Поэтому прежде чем начинать что-то жрать, сходите, сделайте себе чекап. Чекап нужно делать как минимум два раза в год по сезону. Весна, чтобы определить дефициты, которые у вас есть, и осень, чтобы понимать, с чем вы заходите в зиму. Ну да, прикольно. Как минимум мы сдаем витамин D, мы сдаем ферритин, общий анализ крови, Показатели печени АЛТ, АСТ, это мы, если мы говорим о базовом, да, для этого мы определяем, что мы будем пить, как мы себя будем поддерживать. Витамины не так безобидны. Витамины группы В, они накапливаются в печени. И когда их избыток, они становятся гепатотоксичны, они разрушают печень. Медь, избыток меди, вызывает слабоумие. Вот ты зря улыбаешься. Многие сейчас могут сказать, а я медь не пью. А если... избыток? А если вы пьете хлорофилл, наш всем пошла новая мода пить хлорофил. Ну, во-первых, хлорофил это вещество, которое вырабатывается в живом зеленом растении. Да, да, да. Когда у него есть корни, когда есть листики, когда есть солнце. То, что вы пьете, это не хлорофил, это хлорофилин, который стабилизировали с помощью меди. Угу. Так вот, поверните банку и почитайте, сколько там того хлорофилина, который до жопы кариочи, И сколько там меди? Там три суточные дозы в одной таблетке. А потом у вас на фоне хлорофилина этого с медью почему-то начинают лезть волосы, почему-то начинает шелушиться кожа, почему-то начинают ломаться ногти, и вообще вы имеете бледный вид и макаронную походку. Мы ж пьем БАДы, что так хорошо. Самый главный БАД – это ваш организм. А вот это вот новая эта мулька – пройти детокс. Детокс чего? Я, я тут как-то видела в рекламе детокс ногтей и волос. Это их вырезают? Нет, я задалась вопросом и говорю, э, дохлый кератин, вот волосы, это вот они от, от, головы отступили, они уже дохлые. Дохлый кератин, Чего вы там детоксицировать собираетесь, расскажите мне. Ну, может, вы напить кератин, есть же такие бады. А Она... нах... зачем? Я не знаю. Съешь кусок мяса, у тебя будут хорошие волосы. А если ты еще съешь кусок сала, то организм будет просто счастлив. Почему? Потому что большинство гормонов, которые регулируют все функции наших организмов, нашего организма, они жирорастворимые. Да. Без жира ни женские, ни мужские половые гормоны вырабатываться не будут никогда в жизни. А женские гормоны и мужские гормоны они влияют и на внешний вид, и на привлекательность к противоположному полу, да, там, когда горит глаз и хочется вот либидо, либидо, да, когда хочется трахать все, что движется, это нормально, это жизнь. Но почему-то все об этом говорят очень, очень так вот стеснительно. Ты типа, по им не хочешь? Да, типа пуритане. Мы не такие. А, я не такая, я жду трамвая. Нет, это жизнь. То есть 90% успеха отношений мужчины и женщины это секс. Хотим мы этого или не хотим. Возвращаемся к гормонам и БАДам. Да? Реклама идет там, вот там, поможет вам там и все остальное. Серьезно? Когда-то давным-давно я столкнулась с человеком, который пил БАДы, и у него с либидо была такая херня. Вот херня. Он пил бады, э, что-то по типу ашваганда, какие-то китайские травушки, муравушки, херня-мурня на постном масле. Мы его начинаем вытягивать, ни хера не получается. Сдаем анализы, ну, вроде по анализам все норм, а не работает. Угу. Понимаешь? А что ж было? А, я ему запропонувала, кажу, приедьте, будь ласка, до меня и привезите мне, будь ласка, все, что вы пьете. Все бады свои. Все. Он <laughs> привез кучу банок, Кучу. І я докопалася, що в тих. Це не машиною а мурашник, оце, яка в перевезенні. Примірно, <смірно> майже. Да? Майже. Коли він привіз, я йому сказала: ну, я бачу, що ви не ледачі і у вас гроші є. Бо по кількості банок я зрозуміла, що там можна було там, знаєш, там знаєш, тренажерне залу відкрити, а не бади піти. Угу. Ну, ну, то таке. І е, коли я почала аналізувати склад всіх цих банок, то отой супернатуральний там, склад, супернатуральний склад, він містив собі селдонафіл. Це складова віагри. Mm. І в нього організм постійно знаходився в збудженому стані, а мізки до цього не готові. Крім того, що там спочатку все було добре, постійна готовність, потім мозок почав виключати цю функцію. Ну, зрозуміло, він же не може постійно бути включений. Молодець. А печінка, яка в такій кількості переварювала сілданафіл, вона сказала гав. Угу. Я не хочу. Розумієш? Справа в тому, що всі ці стимулятори, сілданафіл та далафіл і прочі-прочі. Е, да, вони використовуються спортсменами для того, чтобы придать себе как бы активности перед тренировкой, угу. предтрен. потому как предтрен, да. Но всем этим препаратам глубоко похеру, какую мышцу или пещеристые тела наполнять кровью. То есть, если ты пошел на тренировку, у тебя будет памп там бицепса, да. Если ты зашел и увидел там молодую голую женщину, то соответственно твое пещеристое тело там наполнится кровью и дальше уже пойдет как положено. В пещеру, да. <laughs> как там э, говорила Альпачина, Аль Пачино, ворота да, рая, да, да. да, Ну вот примерно ворота так. Ворота рая. Поэтому э, перед тем, как что-то начинать жрать, проанализируйте, что это. Знаешь, вот эта новомодная херня. Чия. Да. Кино. Я тобі більше скажу, є люди, які навіть бадяжать це все в якісь напої окремо, и это, нібито зменшує в них бажання как як они кажут. Слушай, возьми семена льна 300 грамм за 10 гривен. И спробуй после этого что съешь. И, и попробуй что-то с этого после этого съесть. Почему я вам в Гайде рекомендую сделать э, овсяный кисель? Да. Овсянка с семенами льна. И ты вроде поел и жрать не хочется. Честно тебе скажу, раньше его ел без меду, Коли в останній раз додав меду, я насичення, не те, що насичення, я задоволення від цієї страви. Так, да, Воно смачно Бо і коротко. Можна їсти смачно. Да. Да? По-перше, насіння льону заміняє чи отак просто. По-друге, насіння льону. Ну, вони навіть виглядають однаково. Ну, майже однаково. Однакові, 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 однакові а да? вони навіть однакові по своєму складу. Просто одне коштує 30 гривень, а інше 300. 300. Різниця. Відчує різниця? Далі. Кино. Это гречка. Понимаешь? Это гречка. Это наша гречка. Люди, не надо искать суперфуды. Суперфуды, они есть уже у нас. Это наши суперфуды. Кусок сала – это суперфуд. Не надо кидать в меня тапками. Это суперфуд. Дальше семена льна. Дальше гречка. Дальше буряк. Это такой суперфуд. Да. Просто. Томатний сок. Тільки не той томатний сок, який в магазині, встановлений із томатної пасти. Серйозно! Коли-то давним давно був одеський завод дитячого харчування, і вони виробляли. Він досі є. Він ну, важкий вони... А, Ні, він не спаскудився. Вони перестали виробляти томатний сік в 3-літрових банках. Можливо, не знаю. Дволітрову точно бачу. Так. І в них сік ділиться внизу гуща. А зверху прозора юшка. Ну, як вона й має бути? Це нормальна, це е, справжній сік томатний, який він має бути. Якщо ви виливаєте сік в склянку і вона у вас равномірно червона, виливайте в сміття. Просто ну, ну це ні, можна борщ зажарити. Бо це розбавлена томатна паста. Якщо ми говоримо. Що ж тому і кажуть, збовтайте перед використанням, <сіх> да. щоб ви не бачили оцього <сіх> розділення, <сіх> да. у цього розділення. Далі, що стосовно суперфудів, та їжте все, але в задоволення їжте. А оці бади, пігулки, таблетки, там я п'ю вітамін С. С'єшківі. Угу. І вкусна, і полезна. А ты знаешь, от чего умер господин Леминг, который нашел витамин С? Не, Витамин С? Да. От переизбытка витамина, С, витамина, витамина, витамина С у него началась есть. онкология. О. Он каждый день на протяжении всей своей жизни пил полторы тысячи единиц витамина С. Миллиграмм. Полторы тысячи миллиграмм. И в конце концов он умер от рака, который спровоцировал ему избыточное количество витамина С. Потому что ты же, если бы мы э, жили бы на бадах, хронически на бадах, да, и питались только бадами, то это одна история. Но когда мы с вами живем и едим какую-то пищу, которая содержит аминокислоты, белки, жиры, углеводы, витамины, минералы, макро-микронутриенты, вот тогда... Один плюс один уже дает три. Когда ты ешь картошечку, да, с слабосоленой рыбкой и все это закусываешь салатом из буряка, у меня полный рот слюны уже, чтобы ты понимал. Да, зараз, я как раз проезжу поговорим и. Да, и поедем <laughs> есть. А, то есть, соответственно, ты получаешь грубую клетчатку в буряке, антиоксидант для печени, да? Почему говорят, боже, у меня моча окрашивается в красный цвет? Конечно! Потому что попадая в организм, организм начинает из этого продукта натягивать все то, что ему нужно. Угу. Организм далеко не дурак. А что Он... ему натягивать? Из бадів, которые расчиняются в шлунку, а, а, ты никогда не задумывался заходу в кровь. Комплексные витамины. Почему жирорастворимые, водорастворимые витамины, минералы в одной таблетке? У меня вопрос, как они усваиваются. Ну, я тебе больше скажу. Я долгий период до нашего знакомства комплексные витамины для человека принимал. І мені здавалося, що я ж собі закриваю ну, прям всі потреби в вітамінах абсолютно. Зараз у мене а, вітамін Д, причому зараз у дозування 10 тисяч, бо 5 тисяч виявилось мало. Судячи з близькості до рахіту, як ти кажеш. А, цинк Цинк чоловікам потрібен. І триптофан виключно перед сном. Ну, це амінокислота. кислота. Все. Це все. Більше як ти вітамінів воно... хуєнно. Я тобі чесно скажу. Бо я так як себе до цього я, в принципі, не почував ніколи. А, коли я кажу... І цей популярний вірус, який ще нещодавно у нас ходив, взимку, від якого всі хворіли, да -да -да. і типу, ой, як важко, я там вмираю, там все. Я його не відчув. У мене горло там два дні поболіло, і все. все. Ну, тому, я думаю, якби я це знав трохи раніше ще до ковіду, mm. то в мене би ковіду не було. Ми Хоча ковід бу... я переніс дуже легко. Ні, ми ковідом ми теж переболіли, вся, вся наша родина, але дуже легко, ми навіть не поняли. У мене нюх пропав, я поняла, що я заболіла ковідом. Півтори доби. Теж але не було температури ні. не було, нічого не було, ми, ми там пошмар, пошмаригали і все. Питання не в тому. питання в тому, що а, от... Це до того, що наш організм не дурний. Не дурний. Але ж от це, знаєш, коли блохи начинают открывать свои шкафы и показывать вот баночки Ой, да бля, у меня там те стоят как он называется посуд у там, там там вон них посуд. баночки у меня там посуд а у меня там у меня там стоит банка протеина потому что лиска у меня любит протеин и у меня стоят эти Шкаланный. нет ванильный карамельный Ничего себе. Да, а перед этим у нас был э, чизкейк со вкусом чизкейка. Черничного чи что-то такое. Ну, прям... Да, она, она умеет выбирать протеин себе, она знает, что такое протеин. И когда в ее частной школе, в которой мы учились, это отдельная история, может быть, затронем, э, дети начали болеть. Угу. Э, учителя по какой-то причине решили, что детей надо кормить, накормить лимоном и чесноком. Словок. Э, э, молчи. А, моя моя дочь сказала, а зачем вы мне это даете? Ну, надо, ты знаешь, Лизавету, она за словом в карман не идет. Да? Ей кажу для того, чтобы простимулировать иммунитет. Она, кажет, иммунитет стимулирует витамин D. А я его пью дома. И она отказалась есть лимон и чеснок. Шах и мат. Понимаешь? То есть. Ее не наебешь уже. Да, да, да. Поэтому я вам в гайде говорю: задавайте вопросы. Я хочу вас вооружить теми знаниями, чтобы у вас было тяжело на Е в этой жизни. Чтобы, увидев огромное количество красивых банок, вы понимали, что это как это называется, рекламная интеграция. да? маркетинг. Это мар маркетинг. Как правило, блогеры получают все эти банки бесплатно. Да. То бишь, дадоб. Да, да, вы на этой распаковке все выровняете. Да. Боже, що мені приїхала а це ж, мабуть, дуже смачно. Наверно. І ти постійно дивишся на це, думаєш. Кого ви ти, ти так радієш банці протеїну? Серйозно? Ну Тобто, ти не можеш собі купити банку протеїну за тисячу гривень, будучи онлайн-тренером, продаючи дохуєбіще, вибачте, марафонів. А, а, до, а, мене, а, до мене теж пару разів зверталися фірми з приводу того, що давайте з вами поспівпрацюємо з рекламою. Я сказала. Ні. Я не буду цього робити. Можна космолот рекламувати. Ні. З таким самим успіхом. Я не буду цього робити. Ні, я про те, що я, можна якщо, рекламувати те, що не якщо, працює. Якщо е, я там е, розносю, ти знаєш, я розносю всіх, да? всіх. Да. Я заказала дві фірми сушів. Да? Я одну рознесла, бо там риби не було, а другу я навіть сказала назву. Угу. Бо там дійсно. все якісно, что я не боюсь отдать свою дитину. Так само там мамочки, там блохерные могут меня заплевать, что ребенок должен есть правильную еду, да. А еще мне нравится, знаешь, когда вот в Инстаграме там в рекомендованных там тебе вываливается который, мамочка, которая я запекла красную рыбку, я даю там помидорку в школу, там. Я смотрю на все на это и понимаю, в какой сука реальности ты живешь? Какая красная рыбка, которая стоит тысячу гривен килограмм? Да купи ты своему ребенку кусочек селедки дай гораздо полезнее будет. Потому что большинство красной рыбы, которая у нас сейчас на прилавках, это не дикая норвежская рыба. Это рыба, которая выращена в садках. Ну, сады такие, mm -hmm. да, там, их, ее выращивают. Ее кормят. Э, не надо говорить про антибиотики, но антибиотики везде есть. Э, ее It кормят, э, к, к, господи, комбикормом понимаешь, чи, соответственно, тилапия, чи там она же за да, этим мулом харчуется, да, мулом и говном, соответственно, когда мы говорим об омега в красной рыбе, именно в красной рыбе, то это должен пройти э, такой ход, креветочка сожрала какого-то, какой-то там планктончик, ее сожрал там моллюск, моллюска слопала рыбка, рыбку слопала еще рыбка, а эту рыбку сожрал там, я не знаю, лосось, Ба басяк лосось, да, и вот так появился уже полный комплекс омега-3 жирных кислот. Если рыба не дикая, нехер на нее в ее сторону смотреть вообще. Есть чудесные заменители, наш речной карп, он сейчас жирный, скотина и с икрой. Его ешь и плачешь, потому что он наш сладкий. Дальше селедка. Дикая рыба, которую невозможно вырастить в, в условиях э, закрытого пространства. Она только дикая. Скумбрия, хек. А ты, кстати, видел хека в полном виде? Почему он без головы всегда? Нет, нет. А, я бачу, страшный капец. Страшный капец, поэтому ему башку. Это как в анекдоте. И даже тут без головы ценят. Да, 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 примерно так. Соответственно, скумбрия тоже, это хорошая замена. Если вы стремитесь насытить тебя, себя там, йодом, да, там рыбными продуктами, попробуйте чуку. Я попробовала чуку и я поняла, что это мой must-have по сравнению с морской капустой. Это водорость, если я что, да, это водорость. Якщо это с оливочкой. Да посипати кунжутиком, да туди ще нарубати тонесенько, там смужечки болгарського перцю. Ми ще керцю. трошки пишемось. Давай і без <с візуалізації <с цього всього. Це, це просто там, їси, що плакати хочеться. І до, достатньо 100 грамів в тиждень для того, щоб покрити всю норму е, потрібних вітамінів і мінералів. Коли мені кажуть, що збалансоване харчування це дорого, е, в мене питання. В якому місці воно дорого? Ні, якщо ви збираєтесь жерти, чия, хуїя, червону, мол... червону рибу і молоко буйволиць, то може да. А якщо ви будете їсти 100 грамів макаронів, да? угу. до цього всього там три столові ложки пересмаженого протушеного фаршу і салат з квашеної капусти з маслом. Ти знову да, описуєш? Ні, я просто розкажу. Це наш вчорашній прийом її да. вечеря. Це смачно, це просто смачно. Ну, нема у вас, випийте клянку томатного соку. Там є все. Да. І кишківник вам скаже: велике. Квашена капусточка. Бомба. Бомба, Не треба нікуди ходити. Не ходите по другим ресторанам. Да? У вас вдома дуже вкусно кормят. Вот Знаєш, що мені подобається? Що в нас в нас, я навіть не буду казати в наших широтах, буду казати в Україні. В принципі, спокон віків дуже багато продуктів використовується в харчуванні, які і вже насичені. Да. І збалансовані, і навіть якщо там, окей, плюнути на майонез в шубі, та сама шуба ніфіга собі салат виходить. Слухай, ну давайте так, майонез. Що ви на нього напали, на той майонез? Ну він же жирний. Ту То візьми е -е -е -е, знежирений майонез. Ну розбавте його з, цим, господи, з йогуртом один до одного. Лінивий майонез. Зроби лінивий майонез. Додай в йогурт, гірчицю буде тобі смак майонеза. Та я до того, що повноцінний, в принципі, собі да. продукт, да. Сам, сам по собі, да. взаємодомінний, взаємодостатній. Тут тобі і рибка, тут тобі і бурячок, і морква. І морква, і та сама картопелька, яка да. теж, як ми вже зрозуміли, корисна. Вона корисна, не треба на неї там нападати. Далі олів'є. Ну, це, бля, прості господи, наслідя савдепії, поэтому про олів'є навіть розговорю. не буду. Хотя, если сделать э, оливье, как мы в гайде делали на Новый год, да? Скажи, это Супер, было вкусно. Да, это было язычок, да, там это было там. Ну, я язычок заменяю, мне как-то не заходит, но... Але... На зам... да. заменяю. Разумеешь, так само. А, все чему-то заботятся там, волосами, ногтями и всем остальным, но забывают позаботиться о том, что лежит у вас на тарелке. Мне почему-то все говорят: бля, я на работе, а где же мне брать, мне сутки с собой носить? Нет! В магазинах есть кулинария. И рядом с котлетами по-киевски, которые от, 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 отжарены, пожаренные в каком-то непонятном масле трехдневной давности, хотя я далека от этой мысли, потому что там следят четко: есть паровые куриные котлеты. Є тушена капуста з м'ясом, є різ з овощами, є плов класичний. Ребята, не треба рассказывать, що все це дорого і все це не по карману. Мені іноді подобається, коли кажеш, що в мене не було того чи іншого продукту вдома. Заміни. Да, ну, заміни. Це, ну, ти особливо навіть у нас по гайду. Не хочу нікому кидати прям, е, тапки в, цей, в обличчя, але. Ну, є варіанти, тим паче, якщо людина кілька місяців вже в цьому гайді, я вже більше року. Мені в принципі все подобається. Не хочу припиняти. І не треба заморочуватись. Да, що готувати, і ти реально розумієш, а, і що тобі готувати, і чим перекрити, і чим замінити. І там, десь важкі свічу. Окей, я завтра розгрузочку зроблю, так. бо хочу, хочу трошки полегше себе відчувати все.